Я не знаю, чем занимаетесь вы сейчас, а я только что искупалась с головой. Я, конечно, понимаю, что хвастаться нехорошо, но я так рада всем этим неприятным событиям, начиная с пандемии, которые вынудили меня уйти в отставку. Вы знаете, как здорово в этой отставке бездельничать. А безделье такая прелесть, что втягиваешься. Ну, в общем, искупалась я, вода хорошая, я с головой нырнула. И сейчас снова пойду. Потому что водичка морская – это полезно. Всем приятного вечера.